Я вас прошу только лишь... Вы знаете, как Я вас прошу, будьте вот добры. Каждый имеет право на свое мнение. И делает... Я прошу всех отойти от этой провокации вниз. Давайте мы будем выше этого всего и отступим в сторону. Я сказала, подожди, я ребенок Советского Союза, родившийся я в Ташкенте, росший в России и получивший образование в Украине, и живущий и работающий в Днепропетровске. Я ни раз за 20 лет независимости Украины не испытала ни одного дискомфорта, ни одного ущемления, потому что я говорю на русском и мыслю на русском. Меня никто за это никогда не преследовал, но я образованный человек. І я знаю український язик. Я можу вільно розмовляти на рідній мові, бо я живу в цій, цій, цій е, великій державі, вільній державі, і нікого ніколи не засмучує той факт, чому я, якщо захочу жити, наприклад, в Німеччині. Повинна знати німецький язик, чому я не можу вивчити українську мову в Україні? Що в цьому такого складного? В чому проблема? Коли когда у мене появилась можливість і необхідність работать в Європі і в Америці, я за один год вивчила англійський язик, і я можу свободно розмовляти на англійському язике. И проблема языка, она, извините за выражение, она просто сегодня в очередной раз, я еще раз, извините за выражение, высосана из пальца. Нет этой проблемы. Нет. У меня тяжело больной сын, парализован. И я всю жизнь его лечу в Западной Украине, в Трусковце. И когда я туда ехала первый раз, я боялась, я вам честно признаюсь. Меня пугали. Мне говорили, что ты там со своим русским языком тебя загонят за Колыму. Я приехала туда и встретила родных, близких людей, друзей, которые носили меня на руках с моим парализованным ребенком. Я обрела много друзей. Нет в Украине проблемы, вражды между Людьми, которые говорят на русском и людьми, которые говорят на английском. Нет. Пусть те, кто хотят, хотят говорят на татарском, говорят на татарском. Пусть те, кто хочет говорить на грузинском, говорят на грузинском. Нет проблем.